Мишка сидел и ждал барашка. А зачем он ждал его, но в гости позвал? Мишка позвал барашка в гости. Что-то он долго не идет. Алло, Алло! что у тебя такой голос? Я просто далеко еще. У тебя что, голос что ли будет? Да, голос болит, горло болит, и далеко я еще иду. Сейчас же тебе пойду и выйду. Не ты придешь, а я приду, я же к тебе иду. Ну иди. Ладно, ты там мед приготовил? Да. Все, я уже тут как тут сейчас приду. Где мне вот это? Барашка уже идет. О, привет, Мишка! Дай лапу давай скорей. Ты не ту лапу даешь, давай другую, надо правую лапу. Привет! Смотри, у меня есть мед для тебя. Ух ты, как раз у меня горло болит. Давай скорее накладывай мед и чай быстрее ставь. Где у тебя чашки-то? Ух, какой хороший вкусный мед. Ух ты, ты мне чашку, а сам не будешь, что ли, чай пить? Нет, я уж наелся. Ну, давай тогда. Ой, наливай мне тогда чай. Где у тебя чай? Так, ух ты! А ложку для меда где? Вот ложечка. Берем. Раз. Помешали. Барашка берет и... Эх, хороший у меня. Только, говорит, я еще пока не вылечился. Мне, говорит, лучше надо сразу мед вот этот взять. Сюда налить. Вот, говорит, и вот так вот мед. Ты понравился? Ему понравилось. Вот, говорит, я уже почти выздоровел. Может, говорит, у тебя еще, говорит, что-то есть? Лекарство какое-нибудь подлечиться? Да, конечно, есть. Ух ты, это хорошо. Тогда я к тебе не зря в гости пришел. Эй, Мишка, Мишка, ты куда убежал? Мишка! А, за лекарством? Куп. Ты что делаешь? Ничего не видно, что ты там делаешь? Эй, Мишка, ты что так далеко убежал? Это что такое у тебя? Лекарство. Ух ты, ну-ка, ну от чего у тебя лекарство? От кашля? От кашля? Ну-ка, давай. Наливай побольше. Накладывай. А еще оно кашлять заставляет, твое лекарство от кашля? Не знаю. Это, наверное, оно откашливаться заставляет. Ну, вроде все. Прошло, я выздоровел, и теперь можно скакать. Прыг. Давай побегаем. Давай вместе будем спрыгать. Эй, ты где? Мишка, Да я тут. дай лапу, скорей. Молодец, давай, прыгаем. И раз. Ура! Все, барашка вылечился. И пора ему теперь идти домой. Ну все, Мишка, пока. В следующий раз ты ко мне приходи в гости. Я тебе сеном угощу.